دو ستش تم بعيغادر دار شو نشخن سيغ بيقا دو تاخوش بار حور يهدر داقي كرز سون حاولوا والدين سق وساوي سق يستغلمت سون دعولت سق وساوي يوز بين الرجست قوشبات شي بيدي الله جدو تغدع غيرته برزو سن اوزن برخوش بار ورلات تجي ساحل ديال قونخجو Хучбар, сын Доута и Стейпа Йовлей, родился около 1530 года в Тыш-Йовле, самом старом родовом замке Тейпа. Само время и место рождения этого человека предопределили обстоятельства последних минут его жизни и самым мистическим образом отразили судьбу всего ингушского народа на 5 столетий вперед. Кавказ. Красивый, суровый, загадочный. Названный именем Кавказа, предка ингушей. Одного из 8 сыновей легендарного Таргамаса, праотца всех кавказцев. В незапамятные времена вместе с братом Леком они первые поселятся на пустовавшей до самой Волги земле. Кавказ от реки Терека до пределов Кавказа, а Лек от реки Терек до моря Каспийского, в то время как остальные 6 братьев останутся жить в Закавказье. Ингуши являются древнейшими жителями Центрального Кавказа. Все археологические культуры, древние культуры Центрального Кавказа, они учеными связываются именно с ингушами. Ингушские племена проживали не только в горах, но и в тех местностях, которые носят ингушские названия. Допустим, центральная река Терек, да, от ингушского слова «тирк», то есть то, что сильно разворачивается. Расселялись они здесь до монгольского нашествия. После прихода монголов вся этнополитическая карта не только Центрального Кавказа, но и всей Восточной Европы меняется. В XIII веке северокавказская плоскость становится частью улуса Джучи, и ингуши, не желавшие мириться с захватчиками, но не имевшие достаточных сил для борьбы с империей монголов, запираются наглухо в горах практически на 100 лет, окружив себя несколькими кольцами каменной защиты и превратив горную Ингушетию в удивительный бастион, до сих пор поражающий воображение каждого, кто посещает этот красивейший уголок Кавказа. Ингуши все время пытались вернуться на равнину, нападали, были какие-то стычки с монголами. Примечательно отметить, что начало конца Золотой Орды тоже связано с нашим регионом. Здесь состоялась решающая битва между Тохтамышем и Хромым Тамерланом. После этого произошли ряд таких событий, которые привели к распаду Золотой Орды. Наши предки с учетом наименьшего зла в этом сражении поддержали Тохтамыша. Почему именно? Несмотря на то, что монголо-татарское нашествие громадный вред причинило в XIII веке, но постепенно связи с золотоордынскими городами и золотоордынцами налаживалось.
И самое главное, ингуши вновь начали обживать свои плоскостные территории. Окрестности селения Плиева Назрановского района. Здесь, на холме под названием Шейгуф, находится единственный в своем роде на Кавказе памятник истории, известный науке как Борга-Каш. Могила Брагуна. Это ингушское название Золотоордынского мавзолея, в котором до начала XX века покоился золотоордынский сановник Бек-Султан, скончавшийся в 1406 году. Судя по дате смерти, годы его активной политической деятельности в Золотой Орде пришлись на вторую половину XIV века. Многочисленные научные работы, посвященные установлению личности Бек-Султана, черпали информацию о нем из ингушских преданий. В них Бек-Султан представляется влиятельным союзником ингушей, которые начали вновь осваивать свои плоскостные земли, в связи с чем находятся в перманентной борьбе за них с различными кочевыми этносами на этой территории. Одно из преданий сохранило имена двух мужчин из Таргима – Бека и Малса Гиджамха, представленных друзьями Бек-Султана, воюющими с ним в сражении на берегах Терека и Сунжи, двух рек, между которыми ученые и локализуют битву 1395 года. Одно из самых крупных сражений Средневековья, в котором одновременно участвовало около 500 тысяч человек. Однако победа Тамерлана в этом сражении имела катастрофические последствия не только для Золотой Орды, но и для горцев Кавказа. После этого страшной резни, которую Тамерлан устроил там, он в этом же году решил отомстить и нашим предкам, и остальным горцам. Практически опустошил все плоскостные и предгорные зоны нашего края. Наши предки вынуждены были отступить в горы ради сохранения всего народа. Вследствие этих потрясений Кавказ теряет свой политический статус на карте мира и становится объектом геополитических амбиций крупных держав в регионе. После распада Золотой Орды начинает складываться новый этап сложения крупных наднациональных государств. С юга это Иран сефевидский, объединенный шиитской идеологией. На западе, на юго-западе это османская держава. С севера к Кавказу к середине века продвигается Москва, которая, так сказать, поглощает вот эти осколки Золотой Орды. В 1952 году Казань, в 1954 году Астрахань. И тоже выходит на Кавказ, начинает устанавливать свои дипломатические связи, торговые. Одновременно с этим происходит передел сфер влияния и территориальные преобразования среди самих народов Северного Кавказа. В этот период, особенно уже в 15 веке, в середине 15 века, уже постепенно наши горцы начали набирать силу. Плоскостные земли начали занимать разные кочевые орды. Пришлось с ними идти в военное соприкосновение. Восточный Кавказ объединяли под своей властью валии Дагестана из династии Шамхалов. Все больше их интересы связывались вот с северокавказскими равнинами и предгорьями, так сказать, которые они получили долю золотоордынского наследства. С другой стороны, с запада им навстречу, скажем так, продвигались кабардинские князья, которые тоже благодаря вот запустению, скажем так, значительному, случившемуся в результате нашествия Тамерлана, как известно, тоже получили широкое поле для своей экспансии. После поглощения Османской империи Крыма в 1475 году адыгские племена под предводительством князей Кабарги-Тооластана и Кайтуко начинают движение в сторону Центрального Кавказа и к концу XV века оседают в районе Пятигорья. Кроме них сюда шли, здесь соприкасались интересы и
нагайцев и тех же крымцев. Они превосходили по силе, по численности, по вооружению наших разбитых предков, но, с другой стороны, горцы вынуждены были идти на отвоевание земли своих предков. Горы были перенаселены. Практически каждый клочок земли был взят на учет. Тха-Баярд. Древний ингушский храм, находящийся в долине Дорхи, напротив горы Галъярд. Название храма происходит из древнего культа великого Тха, создателя нартов, того самого, который заковал нарта Курка в одной из пещер Башлуама за то, что он похитил у него овец и тростник, чтобы разжечь огонь для голодающих нартов. Справа от Тха-Баярд находится треугольник Эгекал-Таргим-Хамхи. Слева дорога на Пуй, Кек, Нелх и Архотское ущелье. А сразу за храмом – владение самого большого ингушского тейпа – Йовлы. Йовлы начинался с храма Тха-Баярда. Испокон веков верховным жрецом в этом храме были Йовлы. Сам Йовли, он как раз из этого храма происходит, он там первый священнослужитель. Потом идет ущелье, Йолвой мох, так называемый, вот эти башенные комплексы, Тиш Йовли, Йовли, потом Ни, Пялик, Никоты и Муслима. Дорога от Тха-Баярд проходит через башенные комплексы Тейпа до Малр-Аре и ведет прямо в ущелье Итум-Кала. И вплоть до середины 17 века являлась частью важнейшей торгово-транспортной магистрали Горной Ингушетии, в значительной степени влиявшей на благосостояние ее населения. И они были очень богаты. Почему? Потому что через них пролегала эта дорога, они контролировали Великую Шелковую путь. И боковые ветви Великого Шелкового пути, которые вели в Чечню. Например, вот эти курхасы наши знаменитые, которые вышиты золотом и серебром, в одном склепе, в Евлоевском склепе, я их обнаружил 28. Почему столько? Почему богат? Ну, говорят, богаты были. И это подтверждается все это. Чем дальше от этого пролегания Великого Шелкового пути или этого пути, чем беднее у нас могила. Параллельно хребту Цорайлаам тянется хребет Эрджлаам Черные горы. За ними находится Архотское ущелье. Здесь, у истоков реки Асса, среди урочищ тейпов Баркинхой, Кяхкой и Хамхой, находятся и 3 селения, основанные Евлоевыми – Аха-Али, Амга и Чимга. Тут наше повествование возвращается в Тыш-Йовли. Именно отсюда, во второй половине XV века, на арену истории Ингушетии выходит Ак, сын Эжи. В постмонгольский период Ингушетия представляла собой союз самостоятельных обществ, управление которыми осуществлялось по принципу парламентской демократии. Совокупность представителей всех обществ составляла общий национальный парламент – Мехкхел. Влияние и степень значимости общины на национальном уровне не в последнюю очередь зависели от ее численности. Фольклор ингушей содержит огромное количество историй про мужчин-одиночек, проигрывающих врагам из больших тейпов, и счастливых жителей селений, которые одновременно могли выставить против врага 63 вооруженных всадника. Обладая неординарными личностными качествами, Эжи Ахк становится одним из лидеров тейпа Йовлы, а мощный тыл в виде сильного многочисленного рода превращает его в одну из самых влиятельных и знаковых фигур того времени в Ингушетии, стоявшей на пороге крупных перемен. Итак, возвращение на плоскость стало стратегической задачей для народа. И помешать этому могло только одно –
обособленность обществ. Ингуши решили учредить в Ингушетии институт единоначалия, то есть избрать князя в Ингушетии или единого такого правителя, который объединил бы всю страну. В связи с этим состоялся съезд ингушского народа, куда пришли делегаты со всех регионов, со всех районов, со всех родов, тейпов. Каста хаткул борш кейжна хаике сидолш хану аже ва ёле аже ах. Но съезд проигнорировала одна из виднейших личностей Ингушетии – Ивис де Гаст из рода Эги, родной брат матери Ахка. Лишь на третий день съезда он явился на него, поразив собравшихся своим видом. Одетый в светлый чокхи, Гаст вместо мужского кожаного ремня был подпоясан вьючной веревкой. «Как вам нравится мой чокхи? Он красив и достоин. Подходит ли к нему эта веревка, которой я его обвязал? Что за вопрос? Она не подходит к нему. Вот как к моему чокхи не подходит эта веревка, так и нам с вами не к лицу иметь над собой князя». Как повествует предание, этот перформанс Ивис де Газда возымел огромные действия на собравшихся, и вопрос об избрании единого правителя в Ингушетии был закрыт навсегда. Дальнейшее развитие событий те же народные предания описывают по-разному. Как, к примеру, в этом. Эджи Ах, который посчитал, что его честь задета, он вызвал на спор Ивис де Газды. Спор заключался в том, что они должны были организовать поход, вооруженный поход во вражескую сторону. Эджи Ах, говорится в предании, вернулся с трофеем, с победой, а Ивис де Газд погиб в походе. Узнав об этом, Эджи Ах с ближайшими соратниками отправляется за убитым Ивис де Газдом и возвращает его бездыханное тело в Агикал. Мотив личной вражды Ахка и Газда в этом предании, учитывая степень их родства, маловероятен в ингушском обществе. Ахк просто не мог сделать подобное предложение брату матери. Однако оно содержит ценные указания на то, что начало отвоевания плоскости сопровождалось бурными и знаковыми политическими процессами внутри него. Соединения не было. Межродовые, там и распри, недопонимания тоже было же с этим. Тем не менее, итогом этих событий, связанных с личностью Евлоева Ахка, становится основание одного из первых новых ингушских поселений на плоскости после распада Золотой Орды – Ахки-юрта. В месте под названием Шин-Шолж-Юке, буквально между двумя сунжами. Фамильные предания сохранили маршруты, по которому первые поселенцы из Тышьёвли двигались на новое место жительства. Одно вдоль Асинского ущелья, Мужеч и Галашк через Сайвиндук. Другое вдоль течения реки Сунжи, через забытую сегодня местность Фялки. По тем материалам, которые я располагаю, например, он был основан не сразу, потому что Эджи Ах, это военачальник, известный своими подвигами и прочее. Он несколько раз там поселялся своими там сородичами. Прежде всего, это были выходцы из многобашенных поселений, там и Йовли, Тиш-Йовли. Их выбивали оттуда неоднократно. По тем преданиям, которые я записывал, у него чуть ли не 30-40 осваивал эту землю. Постоянно уходил, приводил других, и не давали ему жить. Со временем Ахка поддержали представители иных горных и предгорных тейпов и обществ.
Практически можно сказать, Архиюрт находится на костях наших предков, потому что в протяжении 30 лет сражался Израиль за него. Там полегло очень много людей. Если провести раскопки, это единственное можно подтвердить это. Более того, вот я исследую наши могильники, которые к этому времени относятся, это наземные склепы, четко прослеживается масса погибших людей в этот период. Раны на них колющие, рубящие, режущие, особенно клинковые, садистские раны, вообще страшные раны, изуродованные. Они лежат пластами в этих наземных склепах, убитых много. Тем не менее, к началу XVI века ингуши добиваются значительных успехов в возвращении на плоскость. К этому времени уже наши предки, к началу первой половины уже XVI века, практически отвоевали значительную часть своих плоскостных земель. Они вышли уже, основали Архиюрт, уже вплоть до Ачулукова вышли. Все земли были подконтрольны ингушам. Стремительно меняется и геополитическая обстановка в регионе. За Волгой распалась Ногайская Орда на большую, на территории западного Казахстана, и малую, которая переместилась на территорию вот, с нынешнего Ставропольского края. То есть они начали еще больше давить на кабардинских князей с севера, прижимая их к горам и предгорьям. Ну, так сказать, это обусловило их и еще большее стремление как-то закрепить свое влияние в этой зоне. А среди кабардинских князей начинается междоусобное противостояние. Находящиеся во главе Большой Кабарды Кайтуковы вытесняет Идаровых на территорию Малой Кабарды. И в 1554 году ее владетелем становится Идаров Темрюк, который вступает в сношение с Большой Ногайской Ордой и Московским государством. Крымское ханство вступает в союз с Малой Ногайской Ордой, союзницей крымских шамхалов и князей Большой Кабарды Кайтуковых. Внезапная кончина жены Ивана IV приводит к тому, что в 1560 году на Кавказ отправляются его сваты у черкесских князей дочерей смотрите. Выбор падает на дочь Темрюка, красавицу Гаашану. И уже в следующем 1560 году русская рать впервые совершила такой с моря набег на побережье Дагестана. Сожжены приморские территории, Тарки пострадали, потом в устье Терека, где сейчас на территории нынешнего Кизлярского района, там было вассальное такое небольшое государство, тоже один из осколков Золотой Орды, где правили тюменские султаны. И эта же рать, она должна была направиться в Кабарду и оказывать Темрюку, так сказать, в терминологии того времени, бережение. Усилившееся московское государство видело в южных границах, допустим, в регионе Кавказа, свою будущую житницу. Через Кавказ пролегали очень важные стратегические торговые трассы, торгово-транспортные магистрали дали на Грузию и, соответственно, выход в Ближний Восток, Переднюю Азию. Постепенно, сначала, после присоединения Кабарды, часть Северного Кавказа входит уже в территориальные границы московского государства, и через Кабарду руками адыгских князей, разумеется, помогая военным контингентам, военной силой, была задача присоединения в том числе и иных земель. Земель ингушей, а далее чеченцев, дагестанцев и других народов Северного Кавказа. В 1562 году по инициативе Ивана IV Темрюк, Идаров и Мурза Большой Ногайской Орды Исмаил заключает военный договор, главный пункт которого на старорусском языке звучит буквально так: «Объема за один бытие на недругов, и с други дружиться за один же». 3 ноября 1562 года посланец Ивана IV Григорий Плещеев и 500 стрельцов прибывают в Астрахань, где их встречает князь Темрюк. Там же к ним присоединяются 5 казачьих атаманов со своими сотнями.
6 декабря они прибывают в Кабарду. Последовавшие за этими приготовлениями события весьма подробно описаны в ингушской песне предании «Мехканан». Народ наш в то время богатый, живущий в долине Док-Шолжа, размножился быстро до гора Челукских и жил бы доселе. Если б не дьявол, которому стало досадно, что людям привольно живется. Известно, что дьявол не любит довольных, а любит, чтоб плакали больше. И вот потому-то однажды ночною порою нагайские орды с толпой кабардинцев напали на наше селение. Жители коих все спали спокойно. Резня началась повсюду, и кровь обогрела долину. Пожары везде запылали. Прадеды наши, вскочившие с просонья, оружия в руках не имели, чтоб отразить нападение. И гибли все в яростной битве. Женщины, девы и дети горько рыдали в плен, попадая к нагайцам. Скоро управился враг беспощадный с несчастным нашим народом. Кто уцелел, тот бежал прямо в горы спасаться в скалистых пещерах. А вот как эти события выглядят в передаче Григория Плещеева «Царю Ивану IV». И Темрюк со государственными людьми недругом своим не дружбу довел, и в свою волю их привел. А воевал Шипшукова улусы, да воевал татские земли близ кинских городков. И воевал землю 11 дней. И взяли кабаков мшанских и сонских 164. И людей многих побили, и в полоны мали. Театр военных действий 1562 года разворачивался в условном треугольнике Эльхотова, устье реки Сунжи, Дарьял. Первый удар, судя по тексту летописи, приняли на себя зависимые от князя Пшапшика Кайтукова селения в районе Эльхотова. Основной военной силой в походе на ингушской территории, судя по информации, оставленной сказителями в песне «Мехканан», были войска нагайского хана Исмаила. Отряды князя Темрюка были в сравнении с ними в гораздо меньшем числе. Воинский контингент Московского государства в этом походе выступал в роли артиллерии. Возможно, что именно наличие артиллерии в этом походе привело к таким масштабным разорениям в течение сравнительно небольшого периода времени – 11 дней. Потому что источники указывают, что было уничтожено 164 кабака, то есть 164 населенных пункта. Вот это очень было страшное побоище. Но для того времени это огнестрельное оружие это было совершенно новым явлением, от которого еще как бы так особо там и защиты-то не придумали. Один из самых ценных экспонатов Ингушского музея краеведения имени Тугана Мальсагова. Образец работы ингушских мастеров-оружейников средних веков. Кольчуга Евлоева-Хучбара. Если посмотреть на сам экземпляр, он представляет уникальный образец. Кольца одинарное плетение, кольца средней толщины. Здесь всего 20 тысяч колец. Кольца наиболее массивные размещаются на плечах и на груди, потому что именно в эти части наносились в бою основные удары. На подоле находится и на рукавах менее массивные кольца для того, чтобы он более мог маневренно отражать удары и наносить удары, быть более мобильным в бою. Это образец местного производства. В средние века в Ингушетии было 3 центра по изготовлению подобного кольчатого доспеха.
Одним из таких центров был Таргим, где их производством занимались девушки. Согласно грузинским историко-фольклорным сюжетам, этнографическим данным, которые нам сообщил известный грузинский оружейвед Коте Константинович Чалакашвили, во всей Грузии, особенно среди кахетинского царствующего двора, славились кольчуги, которые изготовлялись девушками, джурджучками из горного селения Таргамас. В фольклоре грузинском значится, что эти кольчуги были легкие, прочные и эластичные. Мастер, или, может быть, мастерица, выкопавшая ее, привнесла в эту работу и свои особенные черты. По покрою, потому что срезы сделать для удобства сидения всадника. Более того, по разрезу вороту с крючками можно застегивать справа налево, слева направо. Он практически не имеет у нас аналогов по региону. По крайней мере, я знаю все коллекции и Северного Кавказа, и Закавказья. Впервые эта кольчуга была описана в научной литературе в 1925 году профессором Николаем Яковлевым. В то время она находилась у одного из потомков Хучбара – Инала Евлоева. Позднее следы этой кольчуги затерялись. Период депортации и прочее в Сибири. Она где-то всплыла одному из внуков этого Инала в середине 90-х годов прошлого столетия. И тогда же меценаты наши, и Абадиевы, Маскуровы, сделали так, что это уникальный экспонат оказался приобретенным у наследника, и он у нас сейчас хранится в Ингушском краеведческом музее. А историю самого Хучбара уже почти 500 лет хранит память народа. В доте Хучбарах багабуцме шинхатей пару алымждар. Царя цауалым б вей багабуцм да болжуш килишкашда даязбер. Б буаш ханып мохбак. В этот драматический момент истории, как сообщают наши многочисленные предания, когда они подошли уже к Архиюрту, произошло это знаменитый сход ингушей, и там произошло это всенародное избрание Хучбара Евлоева верховным военачальником ингушей. Мохк собрался у храма Тха-Баярд. Он обратился к воину Доуту из Тейпа-Йовлы, имя которого в переводе с ингушского означает «меч». «Становись впереди! Веди за собой людей!» «Я стар. Мои битвы позади. Без помощи людей не могу ни сесть на коня, ни сойти с него. Выберите другого предводителя. Пусть им станет твой сын Хучбар!» Вы выбираете его, потому что он мой сын, в то время как здесь собралось много других достойных мужчин. Но собравшиеся были тверды в своем решении. И старый воин в присутствии народа передал свой собственный меч сыну. Так Хучбар возглавил войско горцев, которое отправилось на помощь сородичам, терпящим бедствие на равнине. Это было, считается, 1562 год. Они двинулись на равнину через перевал Герчош и встретили неприятеля на подступах к Ахки-юрту. Другие подробности этого фатального сражения остались неизвестны, но сохранились в предании последние минуты жизни самого Хучбара.
حقيقة تمبليغاتي يرداها عايشة حق دير وش أدب خندات أورلاتش شنكو قلت أورلاتش أدب خندات تاك تصبرش جيمك بيبالش خنو يخ وقار دوت بيدالش خنو يخ صدوتا غيرتا حنيس وندا حاجة تاك وميك غويدين سكبيشو يعني سجيست خنوات ومواستغي دين سكبيشو يعني سجيست خنوات سجيست خالش غد بغابيل ونجاه تاك سو تعدين خش تخوكوات يعني ام ديوحتو تاك والم وحد وتراه برزق عاخا ويحص غلغة حد قاتش صدع دخاتشر يلا بقي يلجلاتش خلو يوحد امتها غايقيت سا دوت خوشبار Кольчуга, видите, в ряде мест она имеет механические повреждения. Центрально с правой части груди имеет повреждения. Это рубящие, колющие удары. Видимо, били или дротиками, или пробивали ее бронебойными наконечниками стрел. Затем страшные удары. Здесь сбоку нанесены рубленые удары. Здесь прослеживается, но это, видимо, от сабельные удары нанесенные. И что интересно, смотрите, рукава практически не сохранились, они обрублены. Мы брали на анализ, есть спектроанализ сделали в Институте археологии, они подтвердили, что именно эти механические удары от средневекового клинкового вооружения. Тело Хучбара ингуши перенесли в Тыш-Йовле. Где он, в каком склепе или мавзолее, я не знаю. Потому что там в Тыш-Йовле их 13. По статусу своему, как военачальник, они должны были одиночное захоронение произвести. Волгал. Башня смерти. Так называются эти одиночные мавзолеи. Уникальный элемент средневекового зодчества ингушей, отличающийся от широко распространенных в Ингушетии солнечных склепов, в котором покоилось несколько поколений одного тейпа. Эти мавзолеи возводились исключительно над погребениями выдающихся людей в XVI-XVII веках. К примеру, волгал воина Албохча в Лейме. Или волгал знаменитого Салома Ахилькова под Метлаамом, Столовой горой. Сегодня на всей территории Ингушетии известно около 15 таких уцелевших сооружений. Одни не пощадило время, другие были разрушены людьми во время Кавказской войны и в годы депортации ингушей. Вместе с тем в Ингушетии был распространен и обряд тайного захоронения усопшего. Эш Бохтер, например. Мы знаем, что он военачальником был, что полностью, даже вещи знаем, в каком вооружении. Но его запрятали. Запрятали, захоронили его в Агикале. Малсака, например, не может, Радонитянца Мальсагова. Было раньше это так, чтобы не оскверняли его могилу. Так или иначе, где был захоронен Евлоев Хучбар, нам сегодня неизвестно. Обстоятельства гибели Хучбара подтверждаются и фамильными преданиями других ингушских тейпов. Много перекрещивается, подтверждается, что именно вот такая была трагедия. У Хамхоевых есть, Газдиевых есть, Богатыревых, тогда и Калоевы полегли. Что интересно, я вам скажу, Калоевых раньше было очень много. В нескольких рядах каменными ящиками захоронены, кеды лежат их погребенные. Но были среди этих имен знаменитых в народе и женские. Жорстик, дева-воительница.
Она возглавляла отряд, почти говорят, было 300 человек. Погибла в сражении. Торжественно она была захоронена в морче. Над ней воздвигнут Р-образный мавзолей. Затем рядом построено святилище. Гулуева какая-то точно так же воевала, точно так же сражалась. И так же погибла, и так же была с почестями захоронена. Кавказские походы Ивана IV накаляют отношения между московским государством и крымским ханством. Хан Давлет-Гирей начинает писать Ивану возмущенные послания. Иван Грозный сохранил верность своей более агрессивной политике. В 1566 было принято решение возвести у слияния Сунжи и Терека крепость, так сказать, первый такой терский городок. Хан начинает требовать у Ивана IV снести терский городок. В гневных своих, так сказать, посланиях, к которым он обращается в беседе с русским послом, он говорит, что мы, мол, знаем, для чего он, царь, крепости строит, так сказать, там и на Кавказе, и там подбирается к Дону. Крымский хан стал требовать сноса этих крепостей. В 1570 году крымский хан совершает поход на Кабарду, в результате которого погибает князь Тымрюк Идаров. Незадолго перед этим, уже, так сказать, чувствуя сгущающиеся тучи, Иван Грозный попытался некоторые перестановки произвести у себя. Достаточно внезапно умерла его жена, вот эта Мария Темрюковна, при загадочных обстоятельствах. Падение позиций в Кабарде сделало дальнейшее это присутствие нецелесообразным, но уже как бы бурю остановить уже было сложно, и в 1571 году Давлет-Гирей, поддержанный и османскими силами, и ногайскими ордами обеими, совершил поход на Москву. В результате эта крымская, там, ногайская, кавказская, поскольку там упоминаются и черкесы, и различные другие отряды, сожгло Москву дотла, от 100 до 200 тысяч пленных с собой это войско увело. После разгрома Москвы Иван IV сносит терский городок. Тем не менее, поход 1562 года нанес серьезный удар по позициям ингушей на равнине. В течение нескольких лет до того, как перестал существовать терский городок, в районе Чми возникают стоянки кабардинского князя Алкаса. На реке Сунжи в районе Нясаре и Яндаре стоянки князей Айтека, Шолоха и Ибака. В этот период кабардинские князья, они были достаточно сильны, хорошо организованы, но для того, чтобы колонизировать и завладеть еще большими территориальными зонами, необходима была дополнительная сила, и они ее получили. С этой исторической коллизией связан и исход ингушского населения из Куртатинского, Даргавского и Санибанского ущелий, с последующим появлением здесь, под покровительством князей Малой Кабарды, ираноязычных племен, предков современных осетин. Так широко известно историкам-кавказоведам осетинское предание о борьбе последних с ингушами, проживавшими в Куртатинском и Даргавском ущельях, под предводительством братьев Тага и Курта, в союзе с кабардинцами, надвигавшимися на ингушей с плоскости. В результате чего ингуши сначала перемещаются в Санибанское ущелье, затем через Чми к Тереку. Именно во второй половине XVI века в горах и предгорьях Ингушетии наблюдается новый этап массового строительства, связанный с очередным наплывом беженцев в горы, яркий пример которого – Йовлой-Мохк. Здесь возникает несколько новых населенных пунктов. Наряду со старым Йовли возникает новый Йовли, Пяльник, Никот. Расселились в этих населенных пунктах, согласно преданию родословной в Евлоево, потомки трех братьев – Карч, Алла и Эта. В Керт-Йовли поселились потомки Эты.
В ней, выстроенным зодчими Барханоевыми, поселилось потомство Карчи. В Пялинге – потомки Ала. Часть Евлоевых осела в местности Лялых. И Лялла, и Ни, и Пяльник, и Новый Йоули, и Никот, они все археологами датируются второй половины XVI века. В отличие от старого Йоули, который датируется учеными XIII-XV веками. Один из пиков горного хребта Цейлуам – Галахойлуам. Именно здесь, спустя какое-то время после войны 1562 года и гибели Бячи Евлоева-Хучбара, произошел знаменитый сход ингушей, на котором произошло одно из важнейших событий в жизни народа – очередное объединение ингушских обществ. Провели общий национальный сбор, и там пришли к единому мнению. Нас очень мало, мы должны объединиться, врагов много. Мы выступаем, говорит, или все вместе, или, говорит, мы должны все вместе умереть. Здесь же было решено, отныне не будет деления у нас на знатных, богатых, на фятпинцев, там, царинцев. Мы все едины, мы все галгаи. Начинался новый поход на плоскость, но уже ингушский. Весь удар должен был нацелен быть на Тарскую долину в районе Ангушта. Поход должен был выступить всех, кто мог владеть оружием. Были определены маршруты. Какие отряды, кто куда должен ударить одновременно. Джайраховцы и мецхальцы двинулись к Ангушту по правому берегу Терека. Чулхой и Фяппи пошли через перевал Герчош. Часть Галгай двинулась на Ангушт по тропе близ Кулай-Луам. Другая часть вместе с Сорой отправилась вдоль Асинского ущелья и ударила на Ангушт со стороны Ахкиюрта. Остроевцы подключились, потом ударили со стороны там Дяттара. Сражение длилось несколько дней и завершилось победой ингушей. И после этого ингуши оттуда не уходили. Так была вновь отвоевана долина Ангушта, древнейший очаг расселения ингушей на плоскости, известная сегодня как Тарская долина. В честь этого события под Галахойлуам были установлены 3 каменные стелы. Я видел эти стелы, это достопримечательность всего нашего народа, но, к сожалению, лет 10 назад при прокладке дороги эти стелы просто взяли, уничтожили, к нашему великому сожалению. Они были разломаны строительной техникой и просто свалены в груду ниже того места, где были установлены. Но нашей съемочной группе повезло. Благодаря Цурову Рамзану, выяснившему, куда они были перемещены, нам удалось обнаружить довольно крупный обломок одной из них. Он находился над той самой новой дорогой, практически весь покрытый землей. Мы раскопали его. Это обработанный вручную камень, один конец которого заужен. Видимо, мы обнаружили нижнюю часть стелы. Ведь по рассказам очевидцев, в верхней части каждой из них были вычерчены петроглифы в виде крестов. На этом осколке мы их не обнаружили. Однако процесс переселения ингушей на плоскость длился еще не 10 лет. По тем же письменным источникам, в основном русских летописей, второй половины XVI века, мы видим, что с этого времени совершаются постоянные вот эти вот военные экспедиции вот в восточном направлении. И эти экспедиции, и эти вот военные набеговые мероприятия становятся уже постоянными. Это уже, в свою очередь, является большой помехой в данном случае для ингушей, которые пытались вновь освоить свои плоскостные
земли. В целом массовое переселение, обратное переселение, возвращение ингушей на равнину началось, как говорят ученые, в 17 веке. А ученые свидетельствуют, что в Тарской долине было ингушами выстроено более 60 башен в свое время. На картах 1830-х годов остатки этих башен зафиксированы, их в большом количестве. В 1745 году грузинский историк Вахушти Багратиони в своем труде «Картлиц Сховреба» так описывал Ангушт и его жителей-ингушей. А к востоку от села Глигли находится ущелье, речка которого истекает из Срединного между ним и Пангиси Кавказа. Имеется в виду река Гулейхи. Идет от юга к северу, сливается с Глигли-Цхали, река Асса. И потом стекает в Борагни-Цхали с запада. И это ущелье со строениями, селениями. На этой речке находятся ангусты. Это по-ингушски ангушт. Селение большое. И ущелье это со строениями и селениями, а жители ангусты похожи на черкесов. О вере магометаны, сунниты. Осваивая Тарскую долину в северном направлении, жители Ангушта основывают селение Шолхи в ее противоположной оконечности. А в 1770 году Иоганн Гюльденштедт описывал уже 24 ингушских селения, располагавшихся у выхода рек Сунжи и Кампелеевки из горных ущелий, сгруппированные в две колонии. Большие ангушты с центром в селении Ангушт и малые ангушты с центром в Шолхе. В 1781 году подполковник Леонтий фон Штедер в округе Малые Ангушты насчитал 200 ингушских семей и отмечал, что одна лишь эта колония, благодаря ее мужеству и силе нации, могла держаться, сбрасывая при каждой попытке кабардинцев налагаемое ярмо. В 1760 году подобный набег отразили и жители Ахки-Юрта. В документе 1756 года, составленном русскими миссионерами, в числе посещенных ими селений упоминаются и другие селения, причисленные ими к Ингушскому округу. Джайрах, Хонская деревня, селение Тейпа-Ханиевых, Тарская деревня, поселение Тейпа-Таршхоевых. Именно к названию этой деревни восходит современное название долины Ангушта – Тарская долина. Отмечена ими и Зауркова деревня – Заурков, основанный представителями Тейпа Мальсаговых, в 4 верстах от которого в 1784 году была заложена крепость Владикавказ. Мы часто говорим об ингушском селении Заурово или Заур. Забывается, что были и другие населенные пункты, еще ближе расположенные к Владикавказу, в частности, такое селение Тимурково. Оно находилось вообще в 2 верстах того места, где была заложена Владикавказская крепость. Оно так уж пошло в исторической традиции, в топонимике, что Заурово, оно стало таким вот исходным рубежом, отправной точкой, от которого позднее и в области истории, в области исторической топонимики ведут отсчет практически все историки Владикавказа. Даже в осетинском языке название города Дзауджикау, оно тоже отражает вот эти вот корни, то есть селение Заура. Этот город носил несколько наименований, один из них Буру, ингушское название, и второй тоже ингушское Заурков или Дзаурков. Существует и фамилия Дзауровых сегодня, как Заурняхан, как ингуши говорят. И исходя из этого берет начало и грузинское название Владикавказа – Дзауги. Впоследствии, даже к началу 20 века, город, будучи окружен с 3 сторон
ингушскими населенными пунктами, которые и образовали пригородный район, впоследствии уже в советскую эпоху. Другим направлением ингушской миграции, сформировавшее современный облик Ингушетии, стала долина Нясари, Назрановская долина. Ингушское население постепенно продвигается сначала в предгорье, а потом уже в равнинную часть, и при этом происходили постоянные столкновения с очень мощными феодальными кабардинскими группировками. И не случайно в 1781 году Штедер отмечает, что в районе Назрани ингуши держат свои сторожевые посты. То есть это была уже территория, отвоеванная ингушами у феодальных верхов Кабарды. Кстати, об этом пишет и Башир Далгат в конце XIX века, что постоянные набеги горцев изнурили восточных кабардинских князей, и они вынуждены были отступать все далее на север, и уже в конце 18-го, начале 19 века занимали район западной части Малгомбекского района Ингушетии. После более чем 200-летнего пребывания в составе Кабарды, восточная часть Малгобекского района вновь возвращается в состав Ингушетии в результате административной реформы 1867 года в Терской области. Ингушевский военный округ разделить вместо существующих ныне двух на 3 участка – Горский, Назрановский и Псидахский. Вновь образуемый Псидахский участок составить из приобретенных от князей Бековичей Черкасских и из оставшихся в их владении земель с поселенными на них аулами – Кескем, Псидах, Сагопш, Бековичей и Ахбурзе, с присоединением к ним от Назрановского участка земель, заселенных аулами Эльберт, Верхним, Средним и Нижним Очелуками. Военный министр, генерал-адъютант Милютин. Начавшаяся в 1817 году Кавказская война имела тяжелые последствия для ингушей как на равнине, так и в горах. Большими потерями оборачивались для ингушей карательные экспедиции царских войск вглубь гор. Страшному разорению подвергся и Йовлай-Мохк. Впервые с момента их постройки горели Тыш-Йовли, Керд-Йовли, Никот. 15 июня 1830 года войсками под командованием генерала Абхазова были взорваны башни и склепы Тыш-Йовли и Керд-Йовли. Отказавшиеся прислать старшин для присяги и выдать аманатов, писал о его жителях в своем официальном донесении об итогах операции наместник Кавказа Паскевич Ереванский. Никот был взорван войсками барона Розена в 1832 году. К концу Кавказской войны царское правительство заканчивает процесс заселения плоскостных ингушских земель казаками. Была создана сеть казачьих станиц, Сунжинская линия, которая опоясывала всю территорию Ингушетии, отрезая ее плоскостную часть от горной Ингушетии. Илдырхагала, где проживали представители рода Цичуй. Карабулакская станица была заложена. На месте поселения Серали-Апиева возникла станица Троицкая. На месте поселения Куре-Алиева из рода Леймунь возникла сначала станица Слепцовская, Ахборзи из рода Гагиевых, а возникла станица Асинская. На месте поселения Боташюрт из рода Белхорой возникла станица Михайловская. В 1860 году были изгнаны из своих домов и жители древних ингушских селений Ангушт и Ахки-Юрт. На их месте возникли станицы Тарская и Сунжинская. Часть жителей этих поселений, этих районов переселилась не только вглубь Ингушетии или в горы обратно. Часть жителей этих бывших поселений переселилась в Турцию. Большую часть ингушских мухаджиров составляли именно бывшие жители новых казачьих станиц, оставшиеся без крыши над головой и всяких средств к существованию.
Соответственно, именно казачьи станицы получали наибольшую часть плодородных и удобных для обработки земель. И сложилась такая уникальная ситуация, когда станицы Сунжинской линии обладали самыми большими наделами в области, а местное население, особенно в горной зоне, оно обладало наименьшими земельными наделами на Северном Кавказе. Бесконечные территориальные преобразования, насильственные перемещения жителей целых населенных пунктов и карательные экспедиции царской администрации, длившиеся в течение всего XIX века, привели большинство ингушей в состояние крайней нищеты и поставили их буквально на грань выживания. Это привело к тому, что во время гражданской войны в Терской области борьба ингушей со старым правительством была настолько отчаянной, что генерал Деникин писал позже в своих мемуарах: «Ингуши являются виновниками в том, что революция на Кавказе победила. Наименьший по численности и наиболее спаянный и сильной военной организацией народ оказался по существу вершителем судеб Северного Кавказа». Военные действия с армией Деникина происходили на всей территории плоскостной Ингушетии. Однако центром политической борьбы ингушей стал современный пригородный район и город Владикавказ. То есть здесь был и самый первый ингушский съезд весной 1917 года, съезд ингушского народа. Здесь был и исторический съезд в августе 1918 года, когда во Владикавказе начался контрреволюционный мятеж, и большевистские власти в регионе во главе с Орджоникидзе были вынуждены искать спасение на территории Ингушетии. И собравшийся в Базортне ингушский съезд, он принял решение оказать советской власти вооруженную помощь. Ингушей возглавили политический деятель Висенгири Джабагиев, полковник Муса Саутиев и Исаак Молд Чапанов. Одной из самых укрепленных деникинцами станиц оказалась Сунжинская, Ахки-Юрт. На нее наступали ингуши из Сурхахов, Экажева, Эчелуков и Назрани. Станицу Воронцово-Дашковскую, Товзан-Юрт, освобождали горцы из Галашк. Хутор Тарский, Ангушт отбивали жители Барсуков, Далакова, Кантышева и Базоркина, когда операцию пришлось внезапно остановить. К Мусе Саутиеву прибыл осетинский революционер Черменбаев, и от имени осетин после начала взятия станиц, укрывшихся в Тарском, просил беспрепятственно выпустить их из селения до начала его штурма. На что был получен утвердительный ответ, и Саутиев через парламентеров предупредил полковника Рощупкина, который командовал гарнизоном осажденной станицы, сказав, что в случае, если пострадает население, то после взятия станицы пощады осажденным ждать не стоит. Видимо, это возымело действие, потому что выход огромной колонны, как описывают очевидцы, гражданского населения осетинского, среди которого было много священников, старики, женщины, дети, он был совершен совершенно беспрепятственно. И в знак благодарности некоторые из священников, как вспоминал тот же Муса Саутиев в своих мемуарах, которые хранятся в Российском государственном архиве социально-политической истории, старики, священники осетинские брали землю, ели ее в знак вечной дружбы за это спасение из осажденной, горящей, укрепленной Сунжинской линии. После вывода осетин из Ангушта взятие станиц Сунжинской линии заняло у ингушей считанные часы. Уже на следующий день полковник Рощупкин отдает приказ о сдаче станиц, и осажденные во Владикавказе большевики получают долгожданную поддержку. Владикавказ был освобожден. Именно об этих событиях впоследствии Серго Орджоникидзе скажет, что в тот момент, когда советская власть висела на волоске, когда от нас, казалось бы, отвернулись все, маленький ингушский народ, как один человек, пошел за советской властью и спас ее на Северном Кавказе. После окончания гражданской войны Владикавказ становится столицей Горской АССР.
казачьим станицам пригородного района возвращает их прежние ингушские названия. Осетинский писатель Хаджимурат Мугуев так писал о возвращении ингушей на свою землю. Декретом советской власти в августе 1920 года исконные ингушские аулы долины Ангушт вновь заселили своими законными хозяевами – ингушами. Органы управления и ингушской, и осетинской автономных областей располагались во Владикавказе. С приходом к власти Сталина и укреплением такой тоталитарной линии в советской национальной политике, в советском государственном устройстве начинается выдавливание, совершенно четкое, целенаправленное выдавливание ингушей из Владикавказа. Первоначально в июне 1933 года Владикавказ становится фактически центром только Осетинской автономной области. В январе следующего 1934 года происходит объединение Ингушетии и Чечни в единую Чечено-Ингушскую автономную область. Но, тем не менее, пригородный район сохраняется в составе и Чечено-Ингушской автономной области, и впоследствии, когда эта область была преобразована в Чечено-Ингушскую автономную республику, вплоть до 1944 года. Это единственная сохранившаяся в своем роде фотография. На ней запечатлен юртда селения, основанного Эжи Ахком, Гагиев Мухтар, в своем рабочем кабинете в здании сельсовета Ахки-Юрта, практически перед самой депортацией, в 1940 году. Одно из самых страшных преступлений сталинского режима – депортация народов. С 1941 по 1944 год были депортированы в Северный Казахстан турки-месхетинцы, немцы Поволжья, крымские татары, калмыки, балкарцы, чеченцы, карачаевцы с формулировкой «навечно». 23 февраля 1944 года были депортированы ингуши. Территория Чечено-Ингушской ССР делится между соседними республиками. Часть переходит под контроль Грузии. Я говорю об ингушских районах, да? Часть отходит к Северной Осетии. Большая часть территории, конечно, достается Северной Осетии. Меняется топонимия населенных пунктов. Псидакский район Ингушетии был переименован в Аланский район Северо-Осетинской автономной области, Ачалукский район в ее Нартовский район, а Назрановский в район Коста-Хитагуровский. Название пригородного района Ингушетии осталось неизменным. Однако были переименованы все его населенные пункты. Годоборшево становится Куртатом, Яндиево становится Дачным, Базоркино становится Черменом, Цароево становится Дангароном, Ахкиюрт становится Сунжей. После знаменитого 20-го съезда КПСС в феврале 1956 года, на котором Хрущев развенчал культ личности Сталина, депортированные народы начинают возвращаться на родину. Стали возвращаться на Кавказ и ингуши, для которых депортация обернулась демографической катастрофой. 13 лет испытаний тоталитарной системой в качестве спецпереселенцев выдержали не все. Численность ингушей сократилась на 40%. Была восстановлена Чечено-Ингушская АССР. Однако пригородный район Ингушетии, часть ее Псидакского района и территория входа Дарьяльского ущелья – это Ларс, Чми, Балта, Ридант – остаются в составе Осетии. Власти препятствуют возвращению ингушей в свои дома. Издаются негласные приказы, запрещающие осетинскому населению покидать ингушские села и дома в пригородном районе, продавать им недвижимость. Государственным учреждениям запрещалось принимать ингушей на работу. Вплоть до конца 80-х годов существовало ограничение на прописку. Тем не менее, ингуши вернулись в часть сел пригородного района. Но не во все. По иронии судьбы, Ахкиюрт, селение, из которого ведут происхождение многочисленные ингушские древние роды, после
восстановления члена Ингушской ССР в 1957 году и начала возвращения ингушей на историческую родину, оно становится практически уникальным мононациональным селением, куда доступ к ингушам практически закрыт. И если другие населенные пункты пригородного района, такие как Гадаборшево, Яндиево, Базоркино, Ангушт, Шалхи, на 1992 год процент ингушского населения составлял от 90%, допустим, в Яндиево, до 50% в Базоркино, в некоторых других населенных пунктах, то Сунжа, как она тогда называлась, Ахтиюрт, оставалась закрытым селением. И во время событий 1992 года, как раз не случайно именно, очевидно, Сунжа была выбрана местом такого импровизированного концентрационного лагеря. Потому что те ингуши, которые попадали в заложники на территории пригородного района, как правило, они свозились в Сунжу. Тогда как захваченные в городе, их, как правило, переправляли либо в мединститут, либо в Майрамадак, либо в другие пункты временного содержания. Так что в начале 90-х годов этому селению, которое много значит в истории ингушского народа, было суждено сыграть еще одну такую роль, которую могут улавливать политики. Война в пригородном районе, начавшаяся 29 октября 1992 года и в течение нескольких дней переросшая в этническую чистку ингушского мирного населения, стала последним военным походом на этом многострадальном клочке ингушской земли. Основной пешей силой в этом походе выступили осетинские вооруженные формирования. Национальная гвардия, сотрудники милиции и бандгруппы, сформированные из среды местного населения. Прикрытие тяжелой военной техникой с земли и с воздуха обеспечивалось силами войск МВД, подразделениями ВДВ, дивизии Дон и прочих структурных единиц федеральных войск. В результате было уничтожено 13 из 15 ингушских сел в пригородном районе. Разграблено и сожжено 16 тысяч домов. 64 тысячи человек стали беженцами. По данным Ингушинформ, на конец ноября 1992 года было убито 1500 ингушей, ранено 2640, пропало без вести 17 400. 1500 человек побывало в заложниках. Но ингушский народ с достоинством справился и с этим нелегким испытанием, посланным ему Аллахом. Невзирая на все трудности, утраты и испытанную боль, ингуши из пригородного района, как и много раз прежде, вернулись на родную землю. Мудростью нашего народа мы объединились, все стали рядом, построили республику и идем к процветанию